С утра сейчас минус 15, днем будет до минус 10. Прям самый укатанный такой снежок, приятный. Будем сегодня кострить, что-нибудь жарить, пельмени, сосиски. Посмотрим. Но сама цель — разжечь самый большой костер, погреться. Сегодня Волга не едется, можно сказать. Меньше половины ехалось. И тяжело. Перебрались через Волгу, больше половины пешочком. Здесь поджидаем отстающих. Вот, отличнейшая погода. Снова нам сегодня с ней повезло. Вот такой вид на город. Продолжаем наш путь к озеру Светлое. Добрались до поворота на озеро Светлое по лесовозке. Лесовозку освежили. Вот здесь следы. Так что наш путь будет пролегать по накатанной дороге. С учетом, какие были снегопады позавчера, все завалило толстым слоем снега. Нам, можно сказать, повезло. Продолжаем наш путь. Дорога сегодня отличная, погода самая такая, чтобы покататься. Сосновки красиво в лесу, деревья белые, сказочные. Так что можно ехать. Все, продолжаем наш путь. Трогаемся. Отстающие будут по следам нас догонять. Октябрьский кордон. Боялся, что вот здесь жопа будет. Вот здесь дальше. Эти айконы, блин, мне понравились. Они... Вот так вот шпарим. Освежили дорогу, лесовозку. Выходной, лес не возит пока. Сейчас чуть постоим, остынем и дальше поедем. Ребята, Володя, Дима, второй Дима будут догонять по следам. Вот оно, озеро Светлое. Добрались мы до него. Солнышко сияет. Водичку набрали. Вот ребята несут котелки. Разместились на берегу озера. Вовсю идут приготовления к костру. Работаем ножовкой, укороченной туристической. И еще также двуручкой. Вот приготовились до розжига. Пилим стволы, расчищаем лес. Да здесь целая кладезь дров. Все даже не перепилить. Еще на раз на 5, наверное, хватит. Вон сколько они тут в повалку. Стволы эти гниют. Никому не нужны. Приготовили стволы, напилили. В общем, такая куча дров у нас. И сейчас Антон будет с одной спички все это дело разжигать. Это он настоящий профессионал. Говорю ему, давай розжигом. Нет, не спортивно, говорит. Дым пошел, это хороший знак. Вот и пламя уже видать. Они будут гореть, похуй. Ну они мокрые, ну да, там смола. Из искры возгорится пламя. Разожгли, распалили, котлы поставили. На старом месте старые угли дожигаем. Вот так котлы стоят. Наши друзья подали свои голоса. Отстающие. Вот показались наши ребята. Идут. По сравнению с прошлыми годами, как мы ездили. Красота в лесу, очень хорошо. Тотальный валик. Ну, Володя снова меня ждал постоянно. Еще желательно
Стоим около костра, варим пельмени. Жар такой, что не подойти к огню. Ох ты, сосиска сразу пошла. Ребята жарят сосиски. Сосисончики. Вот на такие впечатления приходится идти. Жар адский просто. Тропики здесь. Хотя минус 15 в лесу. Приготовили пельмени. Очень вкусно получилось. Пока для начала 10 штук, потом еще один пакет приготовим. Пельмени вкусные, это Ролтон рулит. Встречал, видишь, тут. В общем, тронулись мы с костра. Решили разделиться. Мы с Володей поедем Я, короче, 25 пойду. дальним маршрутом. А ребята на 26, как приехали. Решили поехать по 46 километров через Золотайкино, Юксары, Первомайский, либо на вышку. Вот находимся на этом мосту. Здесь тоже про репрессии написано. Из каждого угла про Сталина говорят всякие гадости. Вот он такой мост. Обеспечивает нам проезд через парад. И здесь местными жителями наезжена дорога. Снегоходчиком чуть-чуть испорчена. Продолжаем движение на Алатайкино с стороны Парата. Дорога лучше стала, снегоходчик уехал. Вот колеи теперь твердые. Едем по пути на Кумьяры с Алатайкино. Почистил дорогу бульдозер, но ее не накатали. Рыхло, тяжело. Находимся на озере Кумьяры. Здесь видны теплицы Новочебоксарска. Заехали по твердой колее, попили чай, перекусили. Сейчас поедем в Юксары. Здесь недалеко, 8 километров. Снега что-то много выпало уже. Хотя кому-то кажется, что мало. Вон какие колеи глубокие получились. Приехали в Юксары, зашли в магазин. Сейчас нальем кипятка, перекусим и поедем в Чебоксары дальше. Ну что, Володя, устал? Как тебе дорожка? Небольшая часть усталость в ногах есть. Еще соточку могу, наверное, снять. А так, до зимы мощно мы сегодня поехали. Выбрались наконец-то до цивилизации. В общем, дорога была разная. Где-то ехалось, где-то не ехалось. Где-то там заносило на колеях. В общем, было много вибраций, аж руки и спина от вибраций немножко болят. Немножко мы прибалдели от того, что тут хороший накат сейчас. Пришлось нам пострадать в этом лесу. Дорога казалась уже бесконечной, но мы прорвались, мы смогли. Все, до дома рукой подать, буквально тут 5 километров, и мы в Чебоксарах, 7 километров, и Володя дома. Находимся в Сосновке. Кушаем рыбку, кофе пьем, греемся. Сейчас нас ждет жесткий мордодуй через Волгу, тащить велики. Да, на Волге ветер поднялся, холодно что-то стало. Сейчас придется все это дело полчаса на ветрище преодолевать героически. Минут 40. Встретили тут ребят, которые гоняют на... Как называется техника у вас? Байк. Вот, Дмитрий Терентьев здесь. Местный мотогонщик. Гоняет на питбайке со сломанной ногой. Вот у него тут аппарат такой, для зимы подготовлен. По всем правилам. Спереди шипы, сзади цепи. За сколько, говоришь, переезжал на ту сторону? Я за минут 30-20. Ага. Ну, что-то не... Пешком примерно. А вот Леня, да? Илья Валера. и Валера. Тоже, ребят, на мотиках, да, гоняете? Ладно, что, ждем лета тогда. Увидимся. Вот здесь по пути такая интересная инсталляция, светопредставление. Вот и закончилась наша поездка. Из 9 человек осталось только 2. Выживают только сильнейшие. Это шутка. На самом деле мы поехали просто более длинным путем, а все остальные уже дома выпивают чаек, кофеек или спят уже давно. Переехали Волгу за 20 минут. Ожидания плохой дороги не оправдались. Даже ветер стих
но пришлось самому крутить педали. Батарейки опять хватило только на 70 километров. В общем, нормально. Приезжайте к нам кататься с нами на велосипеде. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Счастливо.